Відсутність льоду для проведення домашнього матчу призвела і до другої технічної поразки атека. Хоча, якщо бути відвертим, шансів на те, щоб виправити становище, у його хокеїстів було небагато. Суперник підопічних Миколи Коляди об'єктивно єдина команда, що здатна відібрати у Сокола звання чемпіона України. Цього сезону президентові молодого клубу Олександру Кондратєву поступово вдалося зібрати команду, яка, принаймні, за іменами не набагато поступається Сокол. Сьогодні кольори Беркута захищають 11 хокістів, які у різні роки одягали светри національної збірної. І не просто одягали. Наприклад, Олександр Зеневич з Метром Марковським у 1998-му закинули по шайбі в поєдинку зі збірної Німеччини, який став вирішальним у боротьбі нашої команди за вихід до еліти світового хокею. По кілька сезонів у збірні провели Костянтин Буценко, Олег Сіньков, Віктор Гончаренко, Андрій Ніколаєв, Євген Млинченко і Вадим Сільвстра. Врешті-решт добре пам'ятають українські болівальники і назву Беркут. Але, за словами президента і капітана клубу Олександра Кондратєва, новий Беркут це не спроба реанімувати дворазового чемпіона Східноєвропейської хокейної ліги і України. Це був 2003 рік. К нам приходили в любительську команду, яку… Я помогал тренировать, им еще один товарищ наш. Приходили несколько сотрудников «Беркута», которые просто приходили учиться кататься. И так на льдинке с легкой руки заливщиков, которые написали в расписании «Беркут», так «Беркут», «Беркут», ну пошло. Большинство хоккеистов, из сегодня складается «Беркут», у команды упомянулося выпадкова. Як, например, Виктор Гончаренко и Андрей Николаев. Я уже хотел закончить с хоккеем, если честно, но получил приглашение от э, тренера Кости Буценко и нашего президента Кондратьева. И оказался в этой команде, решил еще продлить свою хоккейную карьеру. Андрей, скажи, где ты провел прошлый сезон и как ты оказался в этой команде? Э, прошлый сезон я провел в Англии, в Халл Стингрейс, а в этом году э, начинал в Соколе, э, три ну, предсезонный сбор полностью прошел, три месяца предыграл и потом перешел в команду «Беркут». почему выбрал именно «Беркут»? У меня не было, в принципе, таких предложений куда-то искать. У меня просто получилось все спонтанно, так быстро. Я решил себе, ну, то, что... И я поэтому даже не успел, не успевал что-то искать. И я, ну, решил, позвонили, позвонил, спросил, пожалуйста, вопросов нет. Великая кількість досвеченных майстрів значно полегшает задание тренерской бригаде. Її також складають відомі у минулому хокеїсти. Граючий тренер Костянтин Буценко, один із найкращих голеодорів чемпіонатів СРСР-80-х Раміл Юлдашев, і головний тренер Дмитро Підгурський. Легко це всі професіонали, всі знають, що від них требується, що кожному над чим треба. Працювати. Так що работать легко. А какие вообще задачі перед командой? Вот тебе лично как главним тренером ставить? Ну, задача выйти на киевский сокол. Ну, есть, наверное, и премиальные какие-то, в общем-то, из-за игры, из-за главной игру сезона, так сказать. Ну, эти вопросы не ко мне. Ну, они есть все Не знаю. Пытание финансования остается одним из самых в у нынешнего Беркута. С понятной на какие же деньги существует клуб, мы не почули и видео президента. У нас многие ребята играют просто для того, чтобы развивать хоккей в Украине. Вообще, это наша основная цель. Мы собрали команду именно для этого. А остальные как? Остальные как. У нас ситуация такая, что помогают нам, мы там сбрасываемся сами деньгами. Это действительно так. У нас не професи... ну, в этом плане не профессиональный клуб. То есть, это все идет мероприятие. Просто направлен на развитие. Ну, я понял. Ну, зарплата в команде существует какая-то? Такого понятия нету в команде. А экипировка, переезды, все вот это вот. Знаете, ребята собрались вообще э, со своей формой. Единственное, что мы, конечно, там игровые майки заказывали, то есть покупали, а так в принципе все пришли со своими баулами, пришли, поставили их и. То есть по большому счету можно сказать, что беркут существует на энтузиазме игроков. Так, да, звісно. но ми собираемся существовать далі і собираемся детскую школу відкривати. Тобто, в недалекому будущому все це буде. Спонсорів. Звісно, ми ведемо в этом плані роботу. Буде теж. Уже наступний сезон, думаю, буде. Головною турнірною метою Беркута у цьому сезоні є перемога в чемпіонаті України. За великим рахунком, ні гравців, ні керівний склад команди не бентежать той факт, що відбирати це звання доведеться у базового клубу збірної Сокола. Главная проблема – нестача игровой практики. Чуть -чуть, если бы чуть игр побольше было, и этот, то было бы хорошо. Украины 20 игр плюс плей-офф. Ну, в принципе, маловато практики игровой. А так тренировки на тренировках, сами знаете, что тяжело игровую форму поддерживать. Есть такое выражение у хоккеистов, что называется «сокол сейчас в накате». То есть они в хорошей форме. У нас вот может сказаться единственное, что недостаточно с игровой практики. Потому что мы провели всего 20 там, с лишним игр. И из них, которые там были совсем проходные, 8, по-моему которые мы просто выходили ну, так побаловаться то есть вот этот момент может сказаться в игре. а так по уровню мастерства, по уровню игроков это равные команды.